Здравствуйте! В эфире телеканала программа «Актуальное интервью», в студии Кристина Якупова. В Якутске началась подготовка по организации строительства парка будущих поколений. Общественное пространство для круглогодичного отдыха и досуга горожан. Парк расположится в периметре улиц Аюнского, Петровского, Белинского и Каландрашвили. Стратегический проект республики курируется целевым фондом будущих поколений. Более подробно о реализации парка нам расскажет заместитель генерального директора фонда Михаил Николаевич Керемясов. Михаил Николаевич, добрый день. Здравствуйте. Когда началась реализация парка будущих поколений и на каком сегодня этапе? Так, если обратиться к истории вопроса, то в 2018 году случился юбилей нашего целевого фонда будущих поколений. Было 25-летие со дня организации фонда, и, естественно, мы начали там придумывать мероприятия, какие приурочены к такому замечательному событию. И вот в ходе этих подготовительных мероприятий мы коллективом фонда подумали, что надо, наверное, какой-то знаковый объект в честь этого события ставить. И придумали, что давайте сделаем сквер. Будет и для города хорошо, и память будет, и так далее. Но мы предполагали, что будет небольшой сквер, озелененное пространство благоустроенное и так далее. И, естественно, обратились в администрацию города Якутска с тем, чтобы найти для этого площадку. Неожиданно поиски затянулись, рассматривались несколько вариантов, в том числе вот даже вдоль улицы Курашова, вы сейчас знаете, там длинное такое вот есть место, да? Даже мы рассматривали варианты реконструкции вот сквера возле цирка, где памятник Мамонтенку, с тем, чтобы там как бы сделать небольшой скверик. Так, вот это вот поиски затянулись, и тут выяснилось, что молодежь города и республики так, в лице молодежного правительства вынашивает идею создания сквера молодежи вот на территории вот этого 79-го квартала. Вот эта вот территория, которую вы сейчас сказали, это называется 79-й квартал. И они вышли с предложением на правительство, на главу республики тогда Борисов Егор Афанасьевич, с тем, чтобы здесь вот создать сквер молодежи. И Егор Афанасьевич тогда позвал нас и сказал, вот, помогите молодежи здесь сделать, значит, хороший сквер. И мы начали совместно вот с молодежным правительством, с Министерством молодежи работать над идеей этого парка. И решили, что если это мы тут занимаемся, то это будет называться парк будущих поколений. Все согласились, и мы приступили. Но мы тут не ожидали такого поворота событий. Из небольшого сквера, значит, наше предложение превратилось в масштабный проект. И поэтому и подход к решению этого проекта тоже был соответствующий. Мы, значит, решили организовать, во-первых, архитектурный конкурс. И тут нам очень помогло управление архитектуры при главе республики, которое, значит, порекомендовало нам московскую организацию, так, агентство стратегического развития «Центр», которое очень опытное, знаете, в организации всевозможных международных конкурсов. И вот с привлечением этого агентства мы организовали архитектурный конкурс на создание вот этого вот общественного пространства. И вот этот вот конкурс привлек очень большой интерес не только российских архитекторов, даже зарубежных. Было около 180 заявлений на участие в этом конкурсе. Но мы привлекли также много экспертов российских в этих вопросах, да, и они сперва отобрали, значит, из всех этих заявок 5 финалистов этого конкурса, которые потом приехали сюда, в декабре, по-моему, они приезжали, непосредственно знакомились вот с этим пространством, с городом, и со всеми этими службами городскими встречались, с молодежью, с жителями все встречались. И вот они вот как раз все участвовали в финале конкурса. Финал конкурса у нас состоялся в январе 2019 года, когда жюри под руководством Александра Сергеевича
Николаева, главы республики, значит, отобрала победителя. Работа жюри транслировалась в прямом эфире, как и на телевизионных каналах наших, так и в YouTube-канале. Вы, наверное, многие, наверное, тогда помните, тут было очень много обсуждений этого дела. И конкурс выиграл московская фирма. Но мы тогда еще поставили условие, чтобы участники, финалисты, когда создавали свои команды, привлекали наших якутских проектировщиков для того, чтобы как-то натаскать наших проектировщиков в этом проектировании таких пространств. И вот все эти команды 5 были созданы консорциумы. Да? Это одна фирма оттуда и обязательно участие наших проектировщиков. И вот победила фирма московская «Атриум» с нашей фирмой совместно, они, которая называется «Восток Плюс», выиграли этот архитектурный конкурс. И мы, значит, в 2019 году после этого на основе победителя этого конкурса занялись разработкой проектной документации. И вот в прошлом году получили положительное заключение государственной экспертизы. И начались, значит, поиски источника финансирования, потому что сумма получилась очень солидная, то есть 1 300 000 000 рублей. Так, по итогам экспертизы вышла сметная стоимость объекта. Так, и начались поиски источника и финансирования. Очень долго это дело мы обсуждали, и потом вышли сами с предложением главе республики с тем, чтобы все-таки построить за счет фонда. Так. Ну и вот это вот согласование главы мы получили. И в связи с тем, что у нас лимит ежегодный ограничен, у нас вот финансирование растянулось до 2025 года. Поэтому сроки строительства будет 2025 год, окончание строительства. А сегодня жители города наблюдают, там на площадке началось движение, это подготовительная работа. А вот что подразумевает проект парка, какие удобства предусмотрены для населения? Проект парка, во-первых, мы когда организовывали конкурс, ставили условие о том, что парк нам нужен круглогодичного действия, чтобы не только летом там ходить отдыхать, да, но надо, чтобы молодежь, жители города там нашли свои какие-то точки притяжения и в зимнее время. И вот, значит, как раз проект «Победитель» предложил такое решение. То есть вот непосредственно само открытое пространство в виде парка озелененного, да, со всякими площадками, и плюс объект, который называется молодежный центр, который будет уже работать и в зимнее время. Так. И там, значит, вот в самом молодежном центре предполагается там предоставление всевозможных и развлекательных, и образовательных услуг как детям, так и молодежи. Так, а вот можете рассказать, каким образом это будет обустроено? То есть, вот что на вечной мерзлоте? Все будет построено, естественно, с учетом наших климатических условий, то есть там будет сохранена вечная мерзлота. Но вот для удобства жителей, что значит еще в зимнее время, там вот, допустим, в наружной части там будет организован каток, часть которого попадет, вот этот вот молодежный центр, он спроектирован таким образом, что первый этаж у него открытый. То есть это улица, считайте, да? И вот под этим этажом будет находиться часть катка, которая будет обогреваться вот с потолка первого этажа инфракрасным облучением, и там получится тогда там, допустим, минус 40 на улице, а там под крышей, минус 20 будет. И будет возможность кататься на коньках. А какие будут зеленые насаждения, то есть кто будет за ними ухаживать? Так, естественно, раз уж мы задались целью создать парк, то это сопряжено с озеленением, да? И в первую очередь мы ставили задачу вот этим вот проектировщикам с тем, чтобы было предусмотрено максимальное количество озеленения, но с учетом того, чтобы растения были местных пород, или как называется, окультуренные к местным условиям, да? И в связи с этим наши проектировщики вплотную работали и с нашими, с ботаническим садом, с научными институтами, и еще с предпринимателями, которые работают в области озеленения города Якутска.
Так, поэтому, ну, сейчас еще проектные работы-то будут продолжаться, уточняться. Мы сейчас будем приступать к разработке рабочей документации, и там будет уточняться именно какой породы, сколько количества, все там будет указано. А вот в соцсетях не утихают споры о территории парка, то есть раньше там был скотомогильник, и поясните, пожалуйста, вот этот вопрос. Ну да, я уже один раз выступал в телепередаче, да, правда, на якутском языке, объяснял, что мы предприняли в этом плане. Вот когда молодежь как раз задалась целью создать на этой территории сквер молодежи, да, как раз вот на той стадии впервые появились сразу же такие вот, ну, замечания, так скажем, да, что там же у нас захоронение, там нельзя ничего делать. Естественно, мы это знали, и поэтому в первую очередь, когда мы приступили к проработке этого вопроса, мы решили изучить этот вопрос. И привлекли Иркутский институт противочумный, это один из ведущих институтов в этой области в России, который работает вообще на всей территории России. И, наверное, многие жители города наблюдали, как они приезжали и прямо натурально тут делали изыскания. Вот тогда впервые, кстати, в городе появились люди в халатах, которые сегодня вот в большом количестве ездят, да, врачи. Вот. Они провели изыскание, 450 проб взяли со всей территории Якутска, с этой площадки. Пробы отвезли к себе туда, в лабораторию, и изучив все эти пробы, они ничего не нашли. Никаких там штаммов, вирусов, еще чего-то, заразы, в общем, они не нашли. Помимо этого, они изучили вообще всю историю деятельности вот этой ветеринарной лаборатории. Ветеринарная лаборатория там была, да. Она там работала, да, и действительно она занималась лабораторными опытами и изучала в том числе и Сибири язву, да. Так, но они, вот эти вот материалы, которыми пользовались, биологические материалы, как они называют, они перед тем, как захоронить, сжигали. То есть они сжигали уже сожженный материал. И вот эти вот наши исследователи сказали, что это не означает захоронение. То есть захоронения Сибири язвенного как такового там нету. И предложили исключить вообще из реестра вот это вот захоронение. Сегодня вот этот вот, как оно тогда называлось, Сибири язвенное захоронение, исключено из реестра захоронений. Его сегодня, считайте, в природе нету. Но, тем не менее, значит, исследователи говорят, все-таки лаборатория существовала, какие-то опыты делала, какие-то материалы. Вот поэтому для еще большей безопасности дальнейшей эксплуатации, да, они порекомендовали сделать все-таки такую бетонную защиту, саркофаг так называемый. То есть там будет сделана бетонная плита на месте, на том месте, где было захоронение. 40 сантиметров толщиной, мы в первую очередь будем делать ее. И все. Но вы, наверное, жители города помнят, на этой территории же раньше был жилой квартал, вообще-то говоря. Там дома на сваях стояли, деревянные, двухэтажные стояли там на сваях дома. Люди жили и вообще, так сказать, никаких проблем не ощущали. А сегодня мы вообще там будем и саркофаг делать, и все, что нужно, необходимые меры предосторожности примем. Все-таки расскажите, вот когда уже будет окончательно введен объект, и вот как сейчас идет механизм финансирования? Ну, я уже сказал, да, мы согласовали с главой республики свое предложение о том, что будем сами финансировать строительство. Но исходя из лимитов, которые мы имеем ежегодно, да, мы не можем сразу в один год все это профинансировать. Все-таки с учетом инфляции мы пересчитали, и у нас получается сумма окончательно 1,5 миллиарда. Так? Вот эту сумму 1,5 миллиарда мы одномоментно не можем, естественно, профинансировать. И исходя из наших расчетов, окончательный срок строительства у нас получается 2025 год, 2025. Но мы все-таки надеемся, что, возможно, появится дополнительный источник финансирования. Тогда мы не исключаем того, что, возможно, мы закончим и раньше. Все, Михаил Николаевич. Объект небольшой, поэтому можно и раньше. Будем ждать обязательно ввода объекта. Михаил Николаевич, спасибо, что ответили на наши вопросы.
А я напомню, о строительстве нового парка в Якутске мы поговорили с заместителем генерального директора Целевого фонда будущих поколений республики. Оставайтесь на нашем телеканале.